Золото моих волос тихо переходит в седость. Не жалейте, все сбылось, все в душе слилось и спелось. Молодцы, Борис, мы вручаем вот такой сувенир Борису. Сувенир от нашей черноголовки, стимула черноголовки. Во-первых, хотелось бы всем сказать спасибо за то, что пригласили нас сегодня на первый Цветаевский костер в Черноголовке. И спасибо вам, Борис Мансуров, за то, что вы являетесь руководителем Цветаевских костров. И также через вас хотели бы передать большое спасибо Александру Ханакову за организацию. На самом деле до сих пор помним, какая там царит невероятная творческая атмосфера, после которой хочется писать стихи, петь песни, рисовать, играть на инструментах. И самое интересное, что когда выступаешь на костре, чувствуешь присутствие Марины. И это тебя не пугает, хотя, казалось бы, мистика, а наоборот, ты чувствуешь поддержку, душевное тепло и любовь. И еще раз вам большое спасибо за то, что приглашаете нас каждый год в Тарусу. Мы очень любим к вам приезжать, быть с вами, выступать и вспоминать Марину Цветаеву. Спасибо. Хочу сказать большое спасибо. Вообще, у вас тут абсолютно талантливые ребятки. Так как они читают, редко кто читает именно Цветаеву. А Надя вообще у вас титан и гигант. О, подтверждение этому. Наденька, спасибо. Спасибо вам большое, мы вас отпускаем. И у нас есть еще небольшое слово, которое мы хотели бы сказать. Собственно, человеку, без которого сегодняшнее мероприятие вряд ли бы состоялось, мы хотели сказать большое спасибо Надежде Карловне. Это просто чудесный организатор, и она нас всех собрала, с ней мы все вместе сдружились. И она на самом деле прекрасный человек, который умеет ладить с детьми, что очень ценно в наши дни. И она заряжает своей вот этой просто потрясающей энергией, да, и вдохновением. И я, на самом деле, до сих пор помню свою первую поездку в Тарусу, когда, начиная с того, что мы 4 часа пели в машине, абсолютно не устали. Мы жили в частном доме, и для нас, на тот момент школьников, это было настоящее приключение. Я помню берега реки, вдоль которых мы гуляли, рощи, город, по которому нас водила Надежда Карловна. С ней всегда интересно. Ощущение было, что мы попали в параллельный мир, где все дышит умиротворением, спокойствием и легкой грустью. Надежда Карловна, спасибо вам большое за то, что вы делаете, и продолжаете делать. Мы вас очень любим. Забыл, наверное, главную деталь. Я попросил, и мне моя дочь привезла из Тарусы головешку от того костра, который загорается там. Поэтому, Наденька, тебе... Ты должна бросить. Надь, ты должна бросить. Это головешка тарусского костра. В том месте, где кострище. Представляете? Покажите. Вот эта головешка. Вот, разволновался и забыл. Но это важно. Хотела вам зачитать приветствие нашему костру прислала Ольга Трухачева, внучка Анастасии Цветаевой, сестре Марины. Послушайте. Дорогие друзья, я приветствую и благодарю вас за огонь памяти, который вы зажгли в юбилейный год семьи Цветаевых. Спасибо за любовь, а вы любите действенной любовью. Так говорила моя бабушка Анастасия Ивановна Цветаева. Память осталась. Нет, не проходит память. Память пребывает вовек. Всего вам доброго, светлого. Очень жаль, что не могу быть с вами. С уважением, Ольга Трухачева. Анастасии Ивановны Цветаевой. Следующее приветствие прислал нам Юлий Зыслин. Он директор музея музыки и литературы в Вашингтоне. Дорогие цветаевцы славного города Черноголовка, вашему городу ученых свойственно любить поэзию. Еще в 30-х годах многие ученые, особенно физики, бывали в горах Кавказа, читали своим ученикам наизусть стихи русских поэтов. Поздравляю вас со знаменательным культурным событием, первым черноголовским литературном Цветаевском костре.
успехов, вдохновения, отдохновения. Ваш Юрий Зыслин. Накануне 22-го Вашингтонского Цветаевского литературного костра. Человек, который очень стремится попасть еще раз в Черноголовку. Он здесь когда-то бывал. А теперь приветствие из города Елабуга. Как вам известно, что это город, кто не знает, может быть, последнее пристанище Марины Цветаевой. От Елены Поздиной, организатора Цветаевского костров, редактора сайта «Цветаевские костры». Точное приветствие она нам прислала. Считайте телеучастником первого Цветаевского костра в Черноголовке. Приветствует Елабуга. Дорогие друзья, сегодня для Цветаевского братства планеты очень важный день. Оно пополнилось еще одним Цветаевским костром. Пусть же пламя костра в вашем городе будет ярким и чистым, а огневой фонтан высокой цветаевской поэзии озарит души всех собравшихся. Приглашаем вас 7 октября в Елабугу на 15-й Цветаевский костер. Елабуга — город, где вас все ждут. Елена Поздина, организатор Цветаевских костров в Елабуге. Хочу добавить, что мы в прошлом году были в Елабуге, правда, не на костре, мы ездили на экскурсию и бывали и в литературном музее Цветаевой, в Доме памяти, и в том месте были, где она похоронена, где ее могила. Так что еще одно приветствие мы получили от супружеской пары, актера, поэта Бориса Галкина, композитора и исполнителя Инны Разумихиной. И их слова приветствия и напутствия самой Марины. Если жить, то затем только жить, чтобы правду и солнце любить, чтобы всюду любовь прославлять, чтобы радостью тьму разгонять, чтобы обруку глубокой в наш короткий предел на земле нам прийти к бесконечно далекой, но прекрасной и вечной весне. Хочу сказать на костер, потому что у них недавно родилась маленькая Анечка. Поздравляем их, я уже поздравила. Такая вот пара получилась. Выступают участники детских межрегиональных цветаевских фестивалей и конкурсов в Тарусе и участники Цветаевских костров. Литературная композиция «Ах, золотые деньки». Пожалуйста, девочки, выходите. Соня Безрукова, Мещенчук, Таня Ульянченко. Друг другу, как будто родня. А что удивляться, душа-то едина. Запрыгал по веткам бельчонок огня. То снова костер зажигает Марина. Она где-то рядом, она где-то здесь. Ну, может, ушла за валежником в лес и слышит стихов своих гулкое эхо. На цыпочки стали береза и клен, косица Печуга испуганным глазом. И мир ошарашен, и мир удивлен. Он заново назван. Душам нашим вновь и вновь согреться от теплоты ее волшебных слов. Они от Иоанна Богослова явились и звучат из уст в уста. Цветаевским планета дышит словом, и в слове том любовь и красота. Красную кистью рябина зажглась, падали листья, я родилась. Вторили сотни колоколов. День был Иоанн Богослов. Мне и до ныне хочется грызть жаркой рябины горькую кисть. Существовали они только во множественном числе, потому что никогда не ходили по одной, а всегда по две. Даже с одним решетом ягод приходили по две. Помоложе и постарше, и все на одно лицо. Загорелое, янтарное. И имя у них было одно — Кирилловны. А за глаза — Хлыстовки. Почему Кирилловны? Я тогда над этим не задумалась. Так как не задумалась над тем, почему пароход Екатерина. Екатерина — и все тут. Кирилловны — и все тут. Если бы меня тогда спросили, что хлыстовки делают, я бы, не задумываясь,
гуляют по саду и едят ягоды. Есть у меня из всех видений райского сада Тарусы одно самое райское, потому что единственное. Хлыстовки нас всем семейством пригласили на сенокос. Темной ночью в Тарантасе едем с фонарем. Ася, спишь? Не спится Асе. Впереди паром. Едем шагом. В гору тяжко, в сонном поле гром. Ася, слышишь? Спит бедняжка, проспала паром. В темноте ока блеснула жидким серебром. Ася глазки разомкнула. Подавай паром. Ах, золотыденькие, где уголки потайные? Где вы, луга заливные синяки? Старые липы в цвету, к взрослому миру презренье, и на жаровне варенье в старом саду. К Богу идут облака, лентой холмы огибая. Тихая и голубая плещет ока. Детство, верни нам, верни все разноцветные бусы маленькой мирной Тарусы летние дни. Я бы хотела лежать на Тарусско-Хлыстовском кладбище под кустом бузины, в одной из тех могил с серебряным гологом, где растет самая красная и крупная в наших местах земляника. Но если это несбыточно, если не только мне там не лежать, но и кладбища того уже нет, я бы хотела, чтобы на одном из тех холмов, которыми Кирилловны шли к нам в Песочное, а мы к ним в Тарусу, поставили с Тарусской каменоломни камень. Здесь хотела бы лежать Марина Цветаева. И вечер читают лауреат цветайских конкурсов и неоднократный участник костров в Тарусе Карина Мкрчан. Над Петербургом стояла вьюга. Именно стояла, как кружащийся волчок, или кружащийся ребенок, или пожар. Белая сила уносила. Унесла она из памяти и улицу, и дом, а меня донесла, поставила и оставила прямо посреди залы размеров вокзальных, бальных, музейных, сновиденных. С того конца зала неподвижно, как две планеты, на меня шли глаза. Глаза были здесь. Передо мной стоял Кузьмин. Вот он закурил папиросу, и ореховое лицо его с малиновой змейкой улыбки, как сквозь голубую завесу. А где-то завеса дымовая. Январь 16-го года война. Читаю. Я знаю правду. Все прежние правды прочь. Не надо людям с людьми на земле бороться. Смотрите. Вечер. Смотрите. Уж скоро ночь. О чем поэты, любовники, полководцы? Уж ветер стелется. Уж вся земля в росе. Уж скоро звездное в небе застынет вьюга, и под землей скоро уснем мы все, кто на земле не давали уснуть друг другу. Читаю весь свой стихотворный 15-й год. Все мало. Все еще хотят. Ясно чувствую, что читаю от лица Москвы, и что этим лицом в грязь не ударяю, что возношу его на уровень лица Ахматовского. Читаю, как если бы в комнате была Ахматова. В певучем граде моем купола горят, и Спаса Светлого славит слепец бродячий. И я дарю тебе свой колокольный град, Ахматова,
и сердце свое в придачу. Потом читают все. Есенин читает Марфу Посадницу. Как московский царь на кровавой гульбе продал душу свою антихристу. Слушаю всеми корнями волос. Неужели этот ангел это написал, почувствовал? С Есениным я никогда не переставала этому удивиться. Осип Мандельштам, полузакрыв верблюжьи глаза, вещает: поедем в царское село, свободны, веселы и пьяны, там улыбаются уланы, вскочив на крепкое седло. Многих забыла, но знаю, что читал весь Петербург и одна Москва. А вьюга за огромными окнами недвижно бушует. А время летит. А мне кажется, пора домой. Михаил Алексеевич, умоляю, почитайте сейчас. Кузьмин, я прочту последнее. Вы так близки мне, так родны, что будто вы и нелюбимы. Должно быть, так же холодны в раю друг другу серафимы. И вольно я вздыхаю вновь. Я детски верю в совершенство. Быть может, это не любовь, но так похоже на блаженство. Незабвенно на так и похоже ударение. Это было именно так похоже на блаженство. Так только дети говорят. Так хочется, так от всей души и груди, так нестерпимо безоружно, даже обнаженно среди всех кровоточащих и бронированных. Кузьмина я больше не видела, но встреча с ним у меня еще была. Хожу в лавку писателей, единственный слабый источник моего существования. Робко кассирша. Вы не знаете, как идут мои книжки? Переписываю стихи и сшиваю в тетрадочки и продаю. Это у нас называется преодолевать Гутенберга. Пока она осведомляется, перелистываю книги на прилавке. Кузьмин. Нездешние вечера. Раскрываю, копьем в сердце Георгий. Белый Георгий. Мой Георгий. То, о ком пишу уже 2 месяца житие. Ревности, радость, двойное острие. Кончаю. Змей ревности пронзен, пригвожден. Встает из глубины памяти наша встреча. Открываю дальше. Пушкин. Мой Пушкин. То, что говорю о нем всегда я. И третье Гёте. Мой Гёте. С 16 лет. Старый, тайный. То, о ком говорю, судя современность. Перед лицом Гёте. Прочла только эти 3 стиха. Ушла, унося боль, радость, восторг. Все, кроме книжки, которую не могла купить, так как ничто мое не продавалось. И чувство, раз есть еще такие стихи, что мне остается сказать вам, кроме вы так близки мне, так родны. А вот те глаза, 2 зарева, нет, зеркало, нет, 2 недуга, 2 вулканических жерла, 2 черных круга, обугленных из льда зеркал, с плит тротуарных через 1000 верст зал дымят полярных, ужасные, пламени мрак, 2 черных ямы. Бессонные мальчишки так в больнице. Мама. Страх и укор, ах и аминь. Взмах величавый над каменностью простынь, 2 черных славы. Так знаете же, что реки вспять, что камни помнят, что уж опять они опять в лучах огромных встают 2 солнца, 2 жерла, нет, 2 алмаза подземной бездны зеркала, 2 смертных глаза
Я эту вещь назвала «Нездешний вечер». Начало января 16 года, разгар войны, темные силы. Сидели и читали стихи. Последние стихи на последних шкурах у последних каминов. Никем за весь вечер не было произнесено слово «фронт». Но сегодня вечер был наш. Пир во время чумы? Да. Но те пировали вином и розами. Мы же бесплодно. Чудесно, как чистые духи уже призраки Аида. Раскаиваюсь? Нет. Единственная обязанность на земле человека — правда. Всего существа. Я бы в тот вечер, честно, руку на сердце положа, весь Петербург и всю Москву бы отдала за Кузьминское. За так похоже на блаженство. Само блаженство бы отдала за так похоже. Одни душу продают за розовые щеки, другие душу отдают за небесные звуки. И все заплатили. Сережа и Леня жизнью, Гумилев жизнью, Есенин жизнью, Кузьмин, Ахматова, я. И как бы мы ни побеждали здешние утра и вечера, и как бы по-разному, всеисторически или бесшумно, мы, участники того нездешнего вечера, не умирали, последним звучанием наших уст было и будет. И звуков небес заменить не могли. Ей скучны песни земли. Браво!